Я хотел бы сказать два-три момента по тем наработкам, которые были сделаны. На самом деле, личность Московского все сказали на экране, но на самом деле плохо очень изучит. Количество мифов по Войсковскому ну просто зашкаливает. Действительно, одобрить работу, диссертацию нашей стабулачки, э, там, Нина Александровича, которая была защищена по по деятельности количества войсковского. Но, тем не менее, э, в процессе работы была создана группа из представителей четырех университетов. Значит, был университет Варшавский, Вильнюсский университет, был университет Казанский, и ваш покорный слуга представлял Одесскую школу. Была создана группа, которая занималась в прошлом году исследованием творчества Войсковского. Вышел в России, в Москве вышел трехтомник, посвященный работе Войсковского. В да, рамках этой работы был снят фильм о Войсковском. Его можно смотреть в Ютубе. Иосиф Иванович там один из главных героев он ну, рассказывает, ну, рассказывает, ну, рассказывает да, о, том, о творчестве Войсковского. Фильм есть, его, можно, его снимали в Одессе Марина Жуковская о, о одесском периоде творчества Войсковского. Значит, ну, чей Войсковский, это был первый вопрос, который возник на международной конференции. Сейчас это более высокий уровень конференции, это был 22 января, была конференция в Варшавском университете, приехали все исследователи Войсковского. Кто занимался Войсковским, кто занимается по всему миру а, Войсковский. Значит, э, как бы почему четыре эти школы? Очень просто. Войсковский жил в Одессе до 23 -го года. Тут как бы заслуга нашей уже школы. Мы четко установили дату выезда Войсковского из Одессы вплоть до месяца. Мы точно знаем, что Войсковский покинул Одессу в апреле 23 -го года. До этого во всех источниках писалось, что Войсковский умер в 18 году. Московский пропал, но ну, в лучшем случае уехал, уехал, в Чехию и там преподавал. На самом деле Московский никогда в Чехию не, не, не уезжал и в Пражском открыто никогда не преподавал. Но несколько вот эти фигуляции. А, значит, вопрос, который возник на конференции в Ошай, а представляли Московский университет представлял Вадим Дылов. Я думаю, не требует, да, все, кто занимается гражданским правом, знает. Был Шерстопитов из Московского университета. Из Казанского университета был профессорист Дамир Валеев. В общем-то, вы, вы знаете, что мы с Казанским университетом сделали две работы по процессу. Малинин, это не то, что детская школа сделала с Казанским университетом. Это первый профессорист и наш завкафедрой. Я уже об этом не раз говорил, повторяю пятый раз. Но Малинин был первым заведующим кафедрой гражданского процесса в нашем университете. До этого и после Малинина не было в университете кафедры гражданского процесса. И только уже тогда червоные, когда создали академию, была у нас специальная кафедра процесса. Всегда был процессы и объединены. Значит, э, э, Казанская школа отработала период, когда Войсковский защищался. Войсковский защищался в Казани, очень все просто и понятно, Шершевский был из э, поляк по национальности был э, преподавателем, профессором Варшавского университета, Казанского университета. Вы знаете, что Войсковского не воспринимали в Одесском университете. Известный конфликт с Загоровским профессором. И Войсковский, путь учитель доктором наук не, не имел часов в университете до 1904 -го года он, когда уже защитился даже, но не имел часов. И, ну, а конфликт с Загоровским, он легко, он известен, написан, есть работы опубликованы, их переписка, она есть, Загоровского и Высковского. Кстати, очень сильно критиковалась работа методология, которая сейчас была сказана. Фактически, даже сам Шершеневич, он очень сильно критиковал своего сдобовача, есть протоколы протоколы, как он сдавал экзамен, на какие вопросы он отвечал. А это все в Казанском университете нашел. Значит, критиковали с Дубовача, и по двум-трем главам вообще там, считается спорный вопрос, насколько это вообще юридическая тема. Но тем не менее, я, я согласен с предыдущими докладчиками, что методология является непревзойденным трудом. И я вспоминаю слова Майданика. да, он говорит, я Единственная работа, которую никак не могу понять, это методология Войсковского. Она настолько сложная и неоднозначная. Но даже в то время в момент ее защиты, и сейчас работа является очень спорной и неоднозначно воспринимаемой. Конечно, заслуга Варшавской школы в том, что они собрали, собрали э, эту конференцию, но фактически про Войсковский Варшава нам еще одна фраза. Восковский умер в 1942 году в Варшаве. К сожалению, это миф. Мы не знали, где умер и когда Нет ни не могилы с нет никаких фактов. Есть одна ссылка 1946 года, что он умер в 1942 году в Варшаве. Но это просто непрямая, ложная ссылка. Поэтому, к сожалению, остался миф. Действительно, Восковский у нас работал, Ну, вы знаете, я думаю, что много раз в истории, Одесский период, и Петербургский, Казанский период, они очень хорошо исследовали, есть все материалы. К сожалению, личное дело Войсковского в Одессе отсутствует, потому что вы знаете, что он был осужден после революции за пособничество студенческой деятельности. Когда там, помните, революционные события были. Он был осужден вместе с ректором. И его личное дело находится в Петербурге, потому что его судил правительственный сенат, поэтому дело так и осталось. Но тем не менее мы нашли информацию о нем, много, много, информации в Одессе, в том числе место, где он жил, он жил под двум адресам, по как минимум под двум адресам в Одессе. Когда была переписка в 1997 году, он еще был тогда адвокатом, он, к сожалению, вы знаете, он закончил в 1988 году в университет, 5 лет был помощником, как тогда требовалось, и только с 1993 -го года стал адвокатом. Ну, по сути, вот 1937-1938 год фактически он перестал заниматься активной медицинской <связывая> деятельностью, да, потому что уже его увлекла работа в, в научной сфере. Почти всю работу по научной сфере он делал, не будучи профессиональным ученым, потому что ему не давали кафедру, не давали ему э, возможности. работать. по разным причинам можно, да, дискутировать, почему он не получил э, он не получил... Э, красный диплом или золотую медаль, после окончания университета мы его не оставили на кафедре, потому что тогда только получали, оставались те, кто оставляли, тех, кто получил соответствующую эстетику. Там, Ну, там, ну, там звучало. Но, тем не менее, он все-таки занимался наукой, не будучи при этом профессиональным кадровым, так сказать, ученым. И в 1994 90 -90 году, вы знаете, все-таки его берут на кафедру, он берет, получает часы. В 1906 году его назначают проректором. Ну а дальше известная история, он был осужден. практически с 1910 -го года он уже не занимается научной деятельностью опять на кафедре, потому что если еще они сюда запретили заниматься деятельностью. И мы вообще ничего не знаем с 10 по 17 год, но да, знаем его работа, участие в помните, судебной реформы, есть например, работа в адвокатуре, что сборник, да, России был издан. Там есть, конечно, один раздел посвящен, который писал Войсковский. Откуда же мы узнаем, что у Войсковского был папа, который был адвокатом, потому что на самом деле его адвокатской деятельности он сын посвятил эту работу, сорокалетие адвокатской деятельности. Папа был с адвокатом, тогда еще Кишиневского округа, потому что они жили в то время в Белгород-Днестровске, но ну, -то там переехали. я тоже, где родился в до конца тоже есть разные позиции. Сам Воськовский, уже будучи в Вильнюсе, он уже указывает место рождения Одесса. Мы полагаем, что это было сделано умышленно, потому что писать в Вильнюсе про белгород днестровский или про Акерман. Не, я понимаю, да, я понимаю, да, Акерман или про другой. Ну, то есть я думаю, что тяжело было объяснить, потому что когда на, на конференции в Варшаве декан в Львовского, в, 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 в Вильнюсского университета, пытался сказать, что он родился в Одессе. Мы взяли такую же позицию, что ну, пока, он еще, пока он еще не пишет, в Вильнюсе. Там была своя история, там много было таких любопытных с ним связанных историй. Ну, как бы Я не буду характеризовать личность Войсковского как литератора. У нас тоже по этому поводу работала целая группа. И в фильме о Войсковском, там есть небольшой раздел, мы полностью сняли все его, ну, копии всех его, статей, он писал филитон, он использовал два псевдонима, маэстр Мартин Гуруля, писал эти ну, шикарные вещи, например, когда открыли памятник Пушкину в Одессе, он активно участвовал в этой дискуссии и описывал все эти процессы как литератор. когда, я, когда была, была, опись первой переписи в Российской империи в 1897 году, Воськовский жил в доме перельмана на Вороцовский переулок 8. Дом сейчас есть, можно поехать посмотреть. А, значит, и когда его, он заполнял анкету, он указал свою жену по фамилии Гамбургер. Он указал в падчерицу, потому что Елена Гамбургер уже на выступлении в брак имела дочку от первого брата. И указал, что, А дочка у него, у войсковского родилась чуть-чуть позже. Но самое важное, когда он заполнял э, вид деятельности, написано было, э, вид, не, нет, вид деятельности присяжный поверенный, хобби литератор, хобби, увлечения литератора. то есть про научную свою научность, хотя он уже был известным делистом, в общем-то, уже сделал много в писал много интересных, но тем не менее был очень-очень скромным человеком. Самый сложный период, я же говорю, когда вот после э, революции теряется связь. Эта тема вообще плохо исследована. Неплохие наработки сделал доцент университета Одесского Бачун. Там он тоже в этом фильме в нашем участвует, он много рассказывает о Войсковском. Э, там очень с -с -с смешная история. Дело в том, что Бочун раз, раз, раз попал, какой момент? Восковский был в хороших отношениях с таким ну, Мануилов. Он был директором университета, а потом, во время, во время, когда было временное правительство, Мануилов был э, министром образования, народного просвещения во временное правительство. И вот когда поменялась власть, когда после февральской революции Мануилов, зная Восковского, он его назначает деканом университета декана юридического факультета, то есть учитывая, что Манурилов был знаком. А уже на конференции в Варшаве, я что, ошибся, назвал не Мануилов а Манилов, а ну, во время доклада, у меня там один молодой человек с этого так, ну, визуально, поправил, глазами понял, я сразу исправился, а потом подошел, оказался молодой человек туманов. Это известно, ну, вы знаете, есть в России специалисты. Ну, это внук Туманова. Но самое интересное, что оказывается, он является правником Манилов. Помыли его. связано и был, И это самое, Но в любом случае, Московский был после революции в Одесском университете до момента закрытия университета. Он занимал должность ректора, проректора, даже, ну, короткий период был там, 2-3 месяца. Он был проректором и, конечно, был заведующим кафедрой. Но тем не менее, что вот конфликт с Загоровским, наверное, продолжался. Несколько раз, когда были голосования кафедры... Войсковский проиграл. То есть неоднозначно была ситуация. Тут триллер всегда, войсковский триллер. Притом сам войсковский был очень обеспеченным человеком. В бизнесе, чтобы вы понимали, у него один из лучших домов был. Некоторые его даже обвиняли в неком таком стяжательстве. Например, он когда был уже в бизнесе, он там выписывал лишние часы там для своей супруги и так далее. Ну, короче, там а какая тем, темная, история. Ну, вроде бы как, да. Вроде бы как, это наши литовские товарищи тоже писали. Значит, Войсковский преподает здесь до окончания, разгона и закрытия университета. Дальше он переходит в гуманитарный, когда был создан университет, он как себя назывался, мы так называемся, сокращенный гуманитарный университет, потом отход, известный, да, наш одесский, и в 23 году благополучно уезжает из Одессы, не дочитав курс, потому что он читал курс гражданского права и гражданского процесса. Но тем не менее, у него была ассистент наукова. Мы по ее восстановлению постановили все-таки дату в искусстве. Он в 23 году уезжает, уезжает в Вильнюс, там его уже знают. И было даже было соответствующее письмо, его назначают на должность. И до 1939 года Васьковский работает в Вильнюсе. На самом деле из наших исследований он пишет работы на польском языке, но практически ничего нового, до конца, если честно говоря, он не написал. То есть это были работы, переводы были того, что он раньше делал. Такого прорыва не было. Но тем не менее, он свои как бы, наработки, которые он сделал в Одессе, он, наверное, их там доработал, изменил, уточнил. И до 1939 года Васьковский работает. В 1939 году есть заявление о увольнении Восковского. Все, больше ничего Мы дальше ничего не знаем. Восковский пропадает, мы не имеем информации ни про семью, ни про дальнейшую судьбу Восковского. Это вот ссылочка в каком-то каком журнале 1946 -го года говорит -то нам о том, что Восковский умер, в Варшаве. Значит, чей Васковский? Человек о том, что а, почему мы. Активно принимали участие в конференции, потому что в конференции там некоторые запады звучали э -э, российские и, и литовцы выступали категорически против, потому что фактически, если брать с точки зрения места работы, он работал не в России, ну, в сегодняшнем понимании, и не, и не в Польше, потому что он э -э, работал в Литве. Хотя, конечно, он по национальности был поляк, и там даже есть позиция, что он там работал, кому даже было. Польский дом узловел, если есть такая позиция. Но тем не менее, все зашлись, все признали, что мы не будем делить войсковство по национальным каким-то признакам, действительно, это наука, это ученые а, ученые, а знания принадлежат всем, их нельзя делить по каким-то национальным или территориальным признакам. Но личность действительно многогранная интереснейшая. Куда не копнешь, что если взять любое направление деятельности, в общем-то, достаточно много много сделал, много, многого достиг. Но, ну, к сожалению, попал в очень сложную ситуацию, связанную с личностными отношениями, еще раз говорил, никогда не получал должного. И плюс ситуация, которая сложилась в мире, в Европе, вы помните, Первая мировая, Вторая мировая, это все на, и отразилось на судьбе этого выдающегося ученого. Его наследие безумное, на самом деле, особенно поработать работы по этике не превзойдет. То есть люди занимаются адвокатской этикой, то есть я думаю, что лучше, вот там реально не просто какие-то рассуждения, там, можно то, можно то, там систематизация, он пытается разбить все вопросы этики по категориям. Например, там разные примеры приводят, там адвокат повел себя неправильно в личной жизни, не является ли это нарушением этики, не является, то же самое, это судейская да, вот, как быть в данном случае, человек, ну, в жизни мог как себя повести, но и всем правилом он не действовал в это время как судья. Но как это является ли это нарушением, является ли это нарушение этики или не является? Вот такие же были исследования в области адвокатуры, но по-другому он рассматривает проблему. Первое это принятие клиента, целая процедура. Вот это одна из проблем, очень важная стадия, ну и так далее, участие в судебном процессе жизни и взаимодействия с партнерами. Это четыре базовых категории, которые он исследует. Понятно, у него есть по процессу, по праву. Но сейчас мы работа над творчеством Войсковского не закончила. Сейчас делается уже по результатам всех этих конференций. Сейчас еще будет конференция в университете Мечникова. И мы планируем все-таки уже сделать статью по Войсковскому и планировать будет совместная работа Варшавского нашего университета, наверное, Московского университета, где мы подведем итоги деятельности этого человека. Но я в любом случае рад, что кафедра гражданского процесса поддержала эту традицию, эту, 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 эту дань времени и дань этому человеку и участвовала среди других университетов Других сообществ в этой работе. Наша адвокатура, кстати, в рамках нашей рады мы тоже проводили конференцию, тоже был, был материал в массовой информации, видеоматериал был по этому конференции. Там присутствовали некоторые специалисты. Надеемся, что работа будет продолжаться, потому что для Одессы, вот если брать одесскую школу права, того бы не взяли наиболее полным настоящим детским ученым в является Войсковский. Были другие авторы, там, мы, вот, мы вернули, а можно назвать огромных лиц, Цветович, огромных народных огромных лиц, которые, правило, не приезжали, отработали, а уезжали. Тут человек учился, родился, в общем-то, в этом регионе, он, на самом деле, родился в Белгороде, а он заканчивал гимназию уже в Одессе. И, Дальше уже работал в Одессе. Но тут самый настоящий Одесским ученым. Поэтому я думаю, что мы должны этим именем гордиться и дальше развивать.